Привет, друзья! Сегодня первые заморозки прошли, и я так иду по лесу, потом смотрю, вдалеке что-то белое, похоже на какой-то дым. Ну, думаю, что, пожар, что ли, не знаю, или кто-то костер жгет. Выхожу, а здесь такая красота. Все покрылось синим. У нас сегодня большая культурная программа. Сейчас мы ищем выворотень. И будем жарить большую, огромную свинью на веревке. Поехали! Вот я нашел один выворотень, но он очень старый. Но, правда, очень харизматичный. Красивый, но очень старый. Весь уже обвалился. Ну и рядом, естественно, живые деревья. Нам это не подойдет. Будем искать другой. О, в прошлый раз это еще сушняк стоял. Теперь он упал. Я все время думаю, вот прохожу я мимо этих сушняков. Но это еще небольшой. И вот когда он упадет. Представьте, он падает ровно тогда, когда я прохожу мимо. Вот это, конечно, прикол. Грибов уже нету. Ну, есть там всякие поганки непонятные там и еще всякие такие, которые я не особо уверен в грибах. Но я успел набрать грибы. Успел набрать. И жарил их, и варил супчик. В общем, слава богу, мы сезон грибной закрыли нормально. Вот. Очень нравятся мне такие коряги. Они атмосферные. Я не знаю, сколько уже лет она здесь лежит. Когда-то упавшее дерево покрылось все мхом. Очень красиво. Вот так вот природа берет свое. Башмак весь уже оккупированный мхом и растениями. И настанет время, когда от него уже ничего не останется. Вот интересный выворотень. Он тоже уже довольно давно упал. Но чем он хорош? Во-первых, он невысокий. Где-то вот здесь это метр где-то в высоту. Рядом нет никаких живых деревьев, плюс ствол толстый, я не знаю, диаметром, наверное, полметра. И это неплохая сидушка. То есть мы убиваем сразу двух зайцев. И здесь вот у него углубление тоже небольшое. Зачем он нам нахер нужен? Нам нужен костер, который будет, сам выворотень, будет как экран, отдавать тепло очень сильно в сторону. И тогда у нас здесь будет висеть наша здоровенная свинюшка, которая будет крутиться на веревке. Я потом все покажу. И она будет именно поджариваться сбоку. Пока шел, вспотел, поэтому срочно нужно снять куртку. Повесить ее вот так вот, пусть она тоже немножко проветрится. И вот сделал сидушечку. Вот наш выворотень, с этой стороны будет костер у нас. Вот. Здесь вот я немножко стесал под ней. Опа, чик, чтобы попрямее было. Положил шкуру. Ну вот здесь тоже рюкзачок стоит, под ним тоже я стесал. Ну вот наша большая огромная свинюшка. Ну, конечно, она небольшая, кило 200, но она в соусе уже вся закисшая. Ну что, теперь нужно за дровами пойти. И вот что у нас получилось. Ох. Костер стремится вверх, дым стремится вверх, он стелется и притягивается прям к корягам. Внизу, получается, поддувало, потому что по мере сгорания это все никуда не падает, а облокачивается на наш замечательный выворотень. Тепло идет обалденное, он действует еще как экран. Вот. Вот так вот у нас теперь происходит. Стало очень тепло, а сейчас, напомню, где-то примерно 0 плюс 2. Солнышко он светит. Фух, костер нужен обязательно в такую погоду. Вот. Вообще шикарно. Вот это реально турбонаддув как работает, видите? Корень сам по себе корень, он гореть будет, но он лишь будет поддерживать горение, потому что там земля еще. И само по себе одно дерево, оно гореть не будет. А вот так еще можно подвесить котелок, используя сам выворотень, его корни. Ничего не надо больше придумывать. Природа сама все за вас придумала. Вот так вот берем и вешаем без проблем. И все это у нас очень удобно, практично, быстро, тепло. Вообще экран так работает, я еле сижу рядом. Куртку хотел одеть, так и не надел. Так, уже закипело. О, есть. Ништяк, очень быстро закипело. Как видите, выворотень поддерживает горение. Изумительно просто. Эти мелкие, да, начинают гореть, но они потом потухнут, ничего страшного. Тут наш замечательный доширпук.
объятый всяким дымом таким, мистическим дымом. Ну, это просто испаряется влага. Здесь, по правде, все холодно. И отсюда тоже тепло идет сюда, в эту сторону. То есть ты здесь сидишь, греешься с той стороны. Еще что-то делается. В общем, ништяк все. Уж извините за доширак. Это как всегда. Потому что выхожу, я не ем. Пока дойдешь, пока все, по-быстрому доширак с сосиской. Это как бы, ну, это классика. Про это мы больше говорить не будем. Итак, друзья, принимайте мою суперконструкцию. Вот наш кусок свинины, 200 килограмм здесь. Снизу мы ставим такую тарелочку, чтобы туда стекал жир. Потом покажу, что с ним дальше делать. Веревочка у нас идет вот так вот. Через дерево. И опять же цепляется за выворотень. Это у нас пеньковая веревка. Она не плавится. Она сделана из растений. Поэтому она у нас никак не повлияет ни на вкус масла, ни на все остальное. На вкус мяса, то есть. Что у нас за дерево? А дерево у нас просто живое, которое росло рядом рябина. Рябина, которую я просто нагнул. Она просто здесь росла. Вот так вот элементарно, братва. Вот такая офигительная конструкция. Опять же, сам выворотень и сама природа нам показывает, как нам что нужно сделать. Почему именно веревка? Ну, потому что, ребята, вот у нас идет практически вертикальный костер, то есть идет тепло прямо на нас. То есть на мясо. Мясо. У нас достаточно чуть-чуть его крутануть. Оп. Задать ему как бы инерцию движения. И оно само начнет вертеться. То есть мы тогда с вами делали курицу, нам приходилось ее вертеть. В этом случае физика все делает за нас. Она сама крутится в одну сторону, потом раскручивается в другую сторону. Вот она докрутилась до этой стороны. И пойдет крутиться в другую. И в итоге равномерно будет поджариваться с каждой стороны. Это просто замечательный рецепт. Так что берите на вооружение, братва. Мало того, здесь можно регулировать это все. Здесь хорошее трение, так как сама рябина, она хочет вернуться назад. И в итоге здесь идет как пружина. Стоит нам чуть-чуть ее потянуть, отпустить, и она опустится вниз и обратно уже не пойдет. Опять же, можно ее сдвинуть сюда, тем самым то отодвигает костра, то приближая, регулируя. Ну, у меня вроде нормально все настроено. Ой. Как видите, пламя костра не затухает, и такое ощущение, что есть поддув. А он и есть снизу, потому что идет он снизу, там есть все равно отверстие, и там есть тоже какое-то расстояние до пня. И в итоге идет турбонаддув, реально как в турбопечке. Вот у нас жир сюда скапливается, зря не пропадет. И наша свининка потихоньку крутится. Крутится она сама. Мы вообще ее не трогаем. Ну так, иногда ей можно придать еще немножко крутящего момента. Вот так вот чуть-чуть ее еще крутануть. Вот, чик. Только из стороны в сторону не надо ее расшатывать. И пусть она сама себе там потихонечку со всех сторон поджаривается. Наша хрюшка, засрушка. Вот раз в эту сторону, теперь в другую сторону потихонечку. Ништяк. Так, сейчас я думаю, нужно чуть-чуть опустить ее пониже. А чтобы это сделать, я просто беру вот так за веревочку и чуть-чуть тяну вниз. Все. Оп. Все. Элементарно. Все держится. У нас уже скопилось довольно много жира. И что делаем? Берем ложку, зачерпываем, оп, и поливаем сверху. Вот так вот. Вот так вот. И поливаем. О. О. Вкусняшка, дай бог каждому. Такой жар здесь конкретный. Процесс идет. Бывают мелкие обвалы. Вот у меня вот здесь с этой стороны. Вот видите, чуть-чуть обвалилось. И вот сейчас обваливается. Но дело в том, что сам выворотень он старый. И поэтому земли здесь мало. А дерева много. И в итоге дерево начинает прогорать и землю не держит. Но если выворотень... А видите, опять посыпалось.
Когда выворотень не старый, то земля, она держится корнями, ее там много, и в итоге он не обваливается. Ну что у нас здесь творится-то? О, какой кошмар! В смысле, как здорово. Вот он, наш красавец, крутится. Ой, какой красивый. Вот это наш свинюшка. Уже что-то с чем-то приобретает свой конечный вид. Ништяк. Знаете, я думал, что как бы это проще, чем курицу делать, но здесь свои сложности. Она долго не крутится, и все равно приходится запускать. Приходится длину смотреть, жар от костра регулировать, то есть то отодвигать, то поднимать выше. То есть все равно с этим, чтобы сделать нормально, чтобы она не сгорела, нужно помучиться. Но я думаю, оно того стоит, братва. Вы посмотрите, какая красота. Невероятная красота. Вообще, друзья, кило 200 свинины, при этом еще засоленный там в специальном соусе, со всеми специями. Ну, шашлык, считайте, большой, огромный кусок шашлыка, кило 200. И где-то это должно стоить примерно, ну, вот 1 килограмм сейчас стоит шашлыка где-то около 300 рублей, да? Где-то 500-600 рублей. Ну, где-то так, ну 400. А я, как вы думаете, сколько за это отдал? Всего 120. Ну, так получилось, что там оставался 1 день срока годности, а я знал, что в таком соусе, в такой закваске она дольше протянет, и ни хрена с ней не будет. И они сделали скидку, продавцы сделали скидку за 1 килограмм 100 рублей. И я взял за 120 рублей. То есть повезло. Я нахожусь где-то посередине 2 лесов. То есть вот это бревно лежит точно посередине между сосновым лесом, сосново-еловым, и березняка. Вот там вот березовый лес. И вот здесь вот мы и посередине примостились. Птицы уже не поют, только дятлы. Одни сплошные дятлы. Стучат и стучат. Я говорю, блин, дятел стучит. Сам ты дятел, подумал дятел. Ну, вот. Ну все, дрова мы больше подкладывать не будем. Это вот будет достаточно, чтобы довести ее до ума. Красота просто пипец какая. Вы посмотрите, что творится, а? Выглянул солнышко, еще подсвечивает вот окна. Это просто невероятная красота. Красота, страшная сила. Конечно, как любой рецепт, который действительно заслужит внимания, он требует усилий. Но что делать? Что делать? И вот пеньковая веревка, посмотрите. Пеньковая веревочка у нас абсолютно не сгорела, все у нас нормально. Это природная, она делается из трав, поэтому она выдерживает большую температуру, не плавится. И при соприкосновении с мясом, вот она же у нас привязана к мясу, ей тоже ни хрена не будет, то есть мясу не будет от этой веревки. Вот готов наш огромный кусок шашлыка. Ну все, сейчас понесу его домой, заверну в фольгу. Ну, есть вероятность, что я донесу его еще горячим, потому что в фольге плюс еще сумка-холодильник. Это у меня давно уже, лет, наверное, 15 уже эта сумка-холодильник. И только первый раз я ее использую именно как холодильник, а не как складезь чего-то там, что мне нужно там. О. Прям как раз под этот кусочек. И я думаю, он еще будет теплый. Как видим, все уже потухло практически. Ну, можно еще долить немножечко водички, чтобы было. Что ее обратно тащить? Ну, вот и наше все. Наш пенечек, наш выворотень благополучно почти уже потух. Ну, вот такой замечательный рецепт. Есть свои сложности, свои тонкости, но я о них все рассказал. Так что дерзайте, кушайте. На камеру я есть это не буду, потому что это жестоко, очень жестоко по отношению к вам.
Ну, вы видели, это огромный большой получился кусок шашлыка. Его можно строгать куда-нибудь в шаурму, его можно так просто порезать и съесть, ну, как угодно. Так что такие дела. Спасибо, что смотрели это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и до встречи.